It is 10 years since the beginning of the brutal war in Chechnya. Throughout the war, Moscow has tried to control all reporting of the conflict, and all contact with the people fighting for independence is illegal. Ночью Чечня у Муджаеда, днем у этих свиней. Видимость такая, что она такая ситуация. Глубоко под поле, потому что это партизанская война. Видимый враг не так опасен, невидимый враг опасен. Вот поэтому методом будем. Мы, нас нету, но мы везде. Нас не видно, но мы везде будем просматриваться. Today, Russia claims that the Chechen conflict is part of the global war on terror. For the past 3 years, a dispatches team has been attempting to uncover the nature of the predominantly Muslim resistance to the Russians. In the winter of 2003, the team flew into the region. The Russians had begun a peace initiative, which centered on a man that we knew. He was high on the list of wanted men which hangs in every airport in Russia. Hamzat Gilaya. Dispatches first met Gilaya when filming with the resistance in the mountains. He led one of the major groups fighting the Russians since the war began. Based high in the mountains, and on the run from Russian gunships and troops. His large group led major assaults on Russian bases and checkpoints. The Russians nicknamed him the Black Angel, a tribute to his success in the guerrilla campaign. We sent a message asking to meet him again, and then waited in a town near the Chechen border. A few days later, we got a mobile phone call from inside Chechnya. Алло, где ты? Я где-то рядом, но я жду машину. Окей. Я жду машину, как она будет, так я созвонюсь, хорошо? Давай, давай. The team then sat and waited for nearly 4 weeks. In Chechnya, making contact with the resistance is almost impossible. Everywhere, Russian troops are hunting them down. Chechnya is about 50 miles across and just 70 miles from north to south. The Russians have over 100,000 soldiers in the region, one for every 6 civilians. Everyone is suspect, particularly men between the age of 12 and 60. Jimmy, Jimmy, есть корона. Вот с открытыми лицами, когда идут, проверяют, ничего не страшно. Самое страшное, когда в масках. Не знаешь, с каким намерением он пришел. Мы вас тут не сделали. Нанчик ездили, через такие посты тут ходили, через все компьютеры. Нам слова никто не сказал. Я давно. Не говорит, но я, например, хочу. Дайте поработать, дайте. Я тут не буду. Нужно просто красиво посмотреть. Знаешь, что он делает? Almost a decade after the Russian army first invaded to prevent Chechnya breaking away, the war is now associated with grand acts of terror inside Russia, such as the Moscow theater siege, and most recently, the school siege in Beslan. In Chechnya itself,
The Russian human rights organization Memorial estimates that out of a population of under a million, over 70,000 Chechens have died, with hundreds of thousands more refugees. Over 15,000 Russian troops have also died. Chechens who remain in the capital Grozny live in bombed out ruins. У меня трудности, чтобы ему кушать, мне не хватает, что ему надо. Из-за дорогу. И мне очень больно бывает, когда туда езжают. У меня братья умерли. И все солдаты там с автоматом. Не могу даже смотреть. Ладно, вы снимаете. Почему вы не снимаете то, что хотят сказать люди? Что идет уничтожение чеченского народа. Почему это, вы это режут. Не говорите? Это все равно не покажут по телевизору. И даже в мир не выйдет. Каждый день убивают здесь. Всегда каждый день по несколько раз. Сколько за сутки гибнет здесь. Открыли все это. Пока русские отсюда не уберутся, здесь это не закончится. Вообще, нужно русские солдаты убраться. Это все, вся эта война, это все на деньгах. Это все вы сделали. Нашим глазам было видно. Здесь не надо никого видеть. Вы сами виноваты в этом. Дайте вот рисон и посмотрите, что вы делаете. Без перерыва. Первый день. Очень хочется, чтобы свобода была. Сын тоже. Suddenly, one night, after waiting 4 weeks, we got another call from the resistance. Hello? У меня проблемы. Какие? Мне пришлось срочно выехать. Поэтому, давай, может быть, до твоего отъезда увидимся. Да. Я свяжусь с русским человеком, может быть, вы поедете, хорошо? Ага. Я еду туда, куда мы собирались. Да. Okay. Then our contact disappeared. We were later told he had been killed by the Russians. So we tried another route to the resistance and the Black Angel, Hamzat Galayev. The remote Pankisky Gorge in Georgia, on the mountainous southern border with Chechnya. For years, the Russians have complained about the Georgians allowing Chechens to use the gorge as a base for training both Chechen and later Arab terrorists. We are put in contact with Alman Bakayev, a Chechen fighter, the closest colleague of the Black Angel and an important strategist in the Chechen struggle. В конце ноября последний раз я посылал делегацию в Москву, и они должны были встретиться с Путиным, и последний вот день он отказался от встречи, и они сослались на то, что выборы должны сначала пройти. Bakayev told us that the Russians had approached the Black Angel and offered to withdraw troops and end the war in return for the betrayal of the leaders of the independence movement. Galayev had refused and continued fighting. Two months later, Galayev had died in a battle with the Russians. Смерть Хамзата для меня, естественно, была личной трагедией, потому что он был для меня как родной брат. На сегодняшний день те предложения, которые они выдвигают, не устраивают чеченское сопротивление.
И, соответственно, сегодня, наверное, наши условия не устраивают их. Выход они ищут, но не с целью, чтобы остановить войну или сохранить чеченский народ. Просто у них сегодня нет другого выхода. Из-за чеченской войны они потеряли все свои позиции, которые бытность СССР, начиная от влияния в арабских странах и кончая последними странами бывшего Союза, включая ту же Европу. С каждым днем Россия теряет свое влияние в мире, именно или во многом благодаря этой войне. И, конечно, они хотят найти какой-то выход, но этот выход сегодня нас не устраивает. For a moment in the late 1990s, the Chechens had won their independence. The Russians had withdrawn, leaving a country in chaos. But the Chechens were at least free to commemorate their own tragic history at a memorial ceremony on the 54th anniversary of the week in 1944 when Stalin arrested the whole Chechen population and deported them to the middle of Asia. The speaker was Aslam Maskhadov, the elected president of Chechnya, recognized by the Russians and even invited to the Kremlin to sign a peace treaty by the Russian president Boris Yeltsin. Chechen independence threatened Russia's control over the rest of the Caucasus, and they moved to find new allies within the country. The man they supported, Ahmed Kadyrov, the most senior religious figure in the country, stood to the right of President Maskhadov. Kadyrov was soon to break with him and welcome a new Russian invasion. In 1999, a series of unexplained explosions in Moscow apartment blocks killed almost 200 people and were blamed on the Chechens. The Russian government used them as a pretext for reinvading, using overwhelming force and sending the president on the run. Нам достаточно 30 минут времени, чтобы встретиться с двум президентом и остановить это кровопролитие. Остановить эту войну, договориться, остановить терроризм, кровь и страдания людей. Но говорить об этом бесполезно. Мои аргументы, то есть мои амбиции заключаются только в одном – гарантии безопасности чеченского народа. И больше ничего. В остальном во всем я готов уступить в пользу России. Но от первого я никогда в жизни не отступлю. И еще раз повторяю, нет никакого международного терроризма, нет никакого влияния, нет никакой интервенции. Это все выдумки, это ложь, это обман. The elected government retreated into the mountains.
from where Mossadov began a new guerrilla war. Between 10 and 15,000 fighters began attacking Russian troops and installations. Форель, да? In Grozny, the Russians backed their ally Kadyrov as a new pro-Moscow leader. Later, a referendum and elections were held, which international observers described as deeply flawed. To the independence movement, Kadyrov was a traitor. Кремль все делает по своему сценарию. Сначала придумали войну, кассетные ракеты, бомбы, войска, оккупация, потом ФСБ, ГРУ, потом геноцид, затем конституция, затем референдум. Теперь выборы. И остановить этих безумцев невозможно. Их можно остановить только силой. И мы это делаем. By May 2004, 6 months after the election, Kadyrov was proudly celebrating the victory of the Soviet Union in the Second World War. The guerrillas got their revenge. Chechens were now killing Chechens. Kadyrov died, along with a number of senior officials. The Russians denounced this as terrorism, and their massive military response splintered the resistance movement. Their leaders began to operate both inside and outside Chechnya. The dispatches team traveled to the Middle East, where some of the leaders are now based, raising money and arms for their fighters. These men live in constant fear of assassination at the hands of the Russian security services. Партизанская война всегда глубокое подполье. И это глубокое подполье больше раздражает эту русскую свинью, чем открытая война. Мы будем вести партизанское подполье. Я не знаю, каким способом можно остановить войну. Но я знаю одно, наша цель – идти до конца. Нам надо драться до победы. Иншалла, мы это и будем делать. Никогда по истории никто никому территории без войны не отдавал. Россия еще после развала СССР не была государством, мы уже были как государство. Ельцин тоже сказал, берите суверенитет столько, сколько вы сможете. Мы ее взяли и быстрее русские создали свое государство. А теперь вот они опомнились, вот теперь, если Чечня отойдет, то весь Кавказ отойдет. Иншаллах, весь Кавказ отойдет, и вся Россия развалится. И Россию раздавают на куски, и Европы, и весь остальной мир. Мы тоже часть свою возьмем. The team then got a call from Almen Bakayev, the leader from the Pankisky Gorge. Surprisingly, he was in Paris at the invitation of the French government. He claimed they were exploring the complex relations between the Russian secret police, Arab extremists, and the Chechen war. Bakayev was aware that the Russians had their people everywhere. В самом Париже, если не ошибаюсь, где-то 100-150 семей по всей Франции, еще 2-3 раза, наверное, больше. Очень много здесь наших людей, и очень много сотрудников российских спецслужб, даже вот на уровне наших представителей, скажем так. Bakayev told us the French were interested in Chechen claims that the Russians were using influence from Soviet times to employ Arab extremists to their own ends. Thank you.
естественно, в арабском мире, простом, скажем, в арабском мире очень сильно симпатизируют Чечне. И вот присылаю в Чечню кого-то из своих агентов. Стоит этому человеку побывать в Чечне, просто побывать в Чечне, когда этот человек уже едет обратно, неважно, какую арабскую страну, он автоматически становится лидером. Или как минимум заместителем лидера. И тем самым под контроль российских спецслужб, именно вот эта организация, из-за одного человека под их контроль попадает целая организация. И представь себе, если 10 человек, которые побывали в Чечне, идут 10 стран арабских, и 10 организаций они могут контролировать. Там вот такая ситуация там есть. Это правда. К сожалению, это правда. Six months later, events in Beslan would lose the Chechens much of the support they had around the world. Around 1,000 people were held in the school, and the hostage takers demanded an end to the war in Chechnya. President Putin made clear that he now saw the Chechen war as part of the global war on terror. Вот господин Бен Ладен, допустим, уже, по-моему, дважды предлагает Европе перемирие, так называемое, в обмен на вывод войск из Ирака. Ведь никто даже не думает о том, чтобы вступать с ним в переговоры. Почему? Потому что весь цивилизованный мир считает, что средства, которыми пользуется господин Бен Ладен и его организации, таковы, что не дают людям сегодняшнего цивилизованного мира обсуждать с ним какие бы то ни было вопросы. Значит, все-таки существуют такие люди, с которыми не ведут переговоров. The dispatches team sent questions about Beslan to Aslan Mashadov, the independence leader in hiding. We received an audio cassette in reply. Не снимая ответственности с тех людей, которые взяли заложники детей в школе Беслан, не в свое оправдывание, я бы хотел сказать правду, по-моему, главная причина. Это продолжающаяся человеконенавистническая, варварская политика России на Кавказе. Вторая причина – продолжающаяся война в Чечне. Война, которая не имеет аналога по своей жестокости. Последние 5 лет все чеченские дети, весь народ Чечни находится в заложниках. И они испытывают на себя государственный терроризм со стороны России. In the chaotic and tragic climax, over 330 people, mostly children, died. But many Chechens could find little sympathy for the victims. Я вообще про Беслан и говорить не хочу. Этот Беслан в Чечне каждый день у нас. Кто их расстреливал? Кто с танков расстреливал? Кто с вертолетов расстреливал? Что у него внутри были? Танки, вертолеты, что ли? Или ПТР? Огнеметы, они сами себя внутри огнеметы применяли, что ли? То, что они кричали, вот кассеты, была брошена кассета, на кассете ничего не было. А на кассете же были требования, давайте остановите войну. Для меня это было, эти Бесланы в Чечне каждый день. Какая разница? Что ты в школу загнал, что тебя в собственном доме убивают. Эти же русские в Беслане убивали, эти же русские в Чечне убивают. В каждом доме. Что для меня. Меня это, знаете, мало волнует. Знаете почему? Потому что сами россияне это мало волнует. Поэтому меня тоже Беслан мало волнует. Меня больше Чечня волнует. Что в Чечне, что в Беслане. Какая разница? Что бесланские дети лучше, чем чеченские? Или чеченские лучше, чем бесланские?
Вот такое мнение у меня про Ислам. This spring, on the anniversary of the end of the Second World War, dispatches returned to Grozny. As always, the Russians controlled all access to Chechnya. We were taken to a ceremony on the first anniversary of the blowing up of the pro-Moscow president, Ahmed Kadyrov. A ceremony that was not publicly announced and took place a day early for security reasons. Fountains were turned on in a town where most people have no running water. All filming is done under the watchful eye of soldiers. The Russian message is that Chechens are running their own affairs and that the Republic is trying to get back to normal. Yet a recent Human Rights Watch report stated that 1,700 people had disappeared during 2004, and that extrajudicial killings are commonplace. Requests for official interviews with the pro-Moscow Chechen government were not answered. So dispatches once again set out to make their own contact with the resistance. We were taken somewhere high in the mountains to meet a group of field commanders, including Alman Bakayev, the man we had met in Paris. He had returned to organize small groups to attack government military posts. Ситуация так, в 2001 году, это самые мои близкие, это троюродный брат, это старый атагеист, перекресток, там на машине куда-то ехали, поймали, расстреляли, там закопали, вот старых атагов, вот, люди нашли, там где-то у кого-то документы нашли, принесли, похоронили, в 2002 году, его младший брат, это мой троюродный брат, забрали, до сих пор не знаю, где он,
Через 2 месяца после этого моего старшего брата забрали. Уже 3-й год я не знаю, где он. Не можем нигде найти. В прошлом году, позапрошлом, да? Двоюродным брата старшего тоже. Поймали прямо в городе, с дома забрали тоже. Через 3 дня нашли труп, похоронили. Остался один брат и один двоюродный брат. Больше никого не осталось там. Всех перестреляли, забрали. Такая ситуация. 1.5 года назад. Вот это есть национал-предатель, как мы их называем. Двоюродного брата забрали, это тоже. Мертвым подкинули. Ну, дядя тоже от этого умер. В личном плане. Такие движения. Вот с одного села, где я живу, последние 1.5 года, 18, да, сейчас уже 19 даже, человек убили, но не из-за того, что в прошлую войну они принимали участие. Все это ребята, которые были со мной. Где-то с одного вот старых атагов больше 20 человек. За 1.5 года последние, я говорю. До того дошло, что жену и 2-3-месячного ребенка забрали. Отец старый, 70-80 лет, отцов забирают. Я вообще не знаю, это... Путинская команда вернула 39-го. Что родственники уже начали отвечать за действия. За то, что они защищают свою родину, их брать, отвечают родственники уже. Они войну все подстроили, начали, чтобы народ целый уничтожить. Вообще, как этнос, мы не стали существовать на этой земле. Но... Посмотрим. Посмотрим. Терпение и труд все перетрут. Будем работать. Dispatches still wanted to reach the 2 major military commanders left alive. Shamil Basayev, the man who admitted responsibility for Beslan, and Doka Umarov, who runs many of the operations within Chechnya. Once again, it was a waiting game. This time it took 3 weeks before we got the call. The team set off, not knowing where we were going or to whom. We were taken into the mountains to the remote bases of some of the men who were behind the regular attacks on the Russians. They claim they are fighting for their independence, but the Russians simply call them terrorists. Thank you.
After 6 hours, we approached a small village and were told we were meeting Dokhtar Umarov, the new vice president of the resistance government. Я никогда еще в своей жизни не видел свой чеченский народ в таком унижении. Вот в таком унижении, в таком страхе. Даже были 40-е годы, я всегда интересовался историей. У меня в доме были старики и предки, у которых я всегда спрашивал, как было, что было. Но сегодня то, что мой народ в ужасе, и то, что мой народ сегодня переживает, и тот страх, животнический страх, я еще никогда не видел. Недавно по радио, по телевидению, везде там Холокост, Бухенвальд оплакивали. Я тоже против геноцида. Я действительно сочувствую этим людям, потому что человек беспомощный, когда... Но никто не говорит сегодня о чеченском геноциде. И никто не говорит о тех концлагерях, которые вот вокруг Ханкалы находятся, или вокруг любой российской базы находятся, или вокруг вот этого замка Кадырова, Хосиюрт, где людей членят. 150 человек с ними было, они зашли в дом для того, чтобы до утра переночевать. Секреты оставили. У нас задача была отомстить за месть, чисто месть. И там пехота нам не нужна были. Там нужны были конкретные имена, конкретные люди. И конкретно поработали, есть результаты. The son of the murdered pro-Russian president Kadyrov became a deputy prime minister. He has his own militia, with which he is attempting to track down his father's killers, openly seeking family revenge. The Russians got their main target. Пожалуйста. Владимир Владимирович, на основании оперативной информации, о которой я вам докладывал ранее, нами сегодня в Чеченской Республике, в населенном пункте Толстой Юрт, проведена силами ФСБ, Центром специального назначения, специальная операция, в результате которой уничтожен международный террорист, лидер бандформирований Масхадов, задержаны ближайшие его пособники. Потерь среди личного состава Федеральной службы безопасности нет. Вначале были какие-то сомнения, пока не увидела по телевизору его. Ну, тут пришлось поверить, я его сразу узнала. Но все равно в душе надежда маленькая есть, конечно. Что мы добьемся выдачи тела, придадим земле по мусульманским обычаям. Коварству политики России нет конца, нет конца. Игорь Владимирович, там еще много работы. Нужно наращивать усилия по защите жителей республики и граждан всей России от бандитов. Проведите дополнительную экспертизу, опознание. Доложите дополнительно. В случае подтверждения этих данных всех участников мероприятия представьте государственную награду. Есть. Спасибо. Пекамец
пытались запугать народ, но это им не удавалось. Всякие войны кончаются. И добиваются своего. Не мы первые вот так вот через века, через годы стремимся к суверенитету. Многие народы, проходя через это, приобретали, в конце концов, история это показывает. Но наш путь несколько задержался. В конце концов, иншаллах, добьемся и своего тоже. Мы. For the Russians, it was a major victory. They had lured Musadov on the pretext of talks and killed him. With his death, the last belief of the resistance in further negotiation had gone. Когда тысячи раз Масхадов предлагал сесть за стол переговоров Путину, Путин не посчитал нужным обвинив его в терроризме или в этом. А с Кадыровым, с которым он обнимался, он дважды до войны, период после окончания Первой войны, один раз на заправке, старик говорит, ты без очереди, почему лезешь? Он старика застрелил. Пистолет. Старший? Ахман Хаджиш? Нет, маленький, вот Рамзан. Это Рамзан, да. И мы всем миром, старший просил, ходили, чтобы его простили. Кровная месть, вот это. Второй раз он то же самое, где-то в бильярдной, не поделили кий или стол, он застрелил человека. А это убийца. Просто убийца. А с убийцей Путин и здоровался, и встречался, и обнимался. To retain Russia's hold on Chechnya, President Putin is prepared to back Ramzan Kadyrov, a man human rights organizations hold responsible for many of the disappearances and extrajudicial killings. President Putin has even awarded Kadyrov Russia's highest medal, the Hero of Russia. Я в действительности раньше был наивен и думал, что и Европа, и там Буш, и Америка, что это в действительности демократия, это страна, на которую надо равняться, с которой надо брать пример. А потом я уже понял, что если нет их интересов, им наплевать, что вот этот народ уничтожается, что этот народ уникален по своей самобытности, что этот народ мог бы миру что-то принести, им это наплевать. И поэтому планы будут другие, и война будет сначала другая. Dr. Umarov told dispatches that continued pressure from the Russians means the resistance leadership can now only meet once a year to coordinate policy. Masadov's death has left them convinced that the only way forward is to take the war to the economic heart of Russia, a decision that has been communicated to the fighters based outside the country. Об этом мы уже знаем, это уже не сейчас, это давно должно было произойти, и надо было этим заниматься и делать такую работу. Раз тебя бьют, надо выходить и их тоже бить. Надо бить так, чтобы им тоже было больно, и то, что надо. Это самый лучший вариант. Амдулла, хорошо, что они теперь это указывают. Дали, и это начало притвориться в жизнь. Даже мы сейчас собираемся на МКВО, и там этот вопрос будет в первую очередь поставлен. Мы даже регионы России будем делить по командирам, именно чтобы этот командир занимался западным регионом, этот сибирским регионом, этот восточным. Так что эту работу сейчас мы примем на вооружение. President Putin has persuaded the West that Chechnya is an internal issue for Russia and that the West have no right to interfere. At the same time, he says it is part of the global war on terror.
began as a fight for independence by a small republic, could spill out way beyond its borders. The war is now helping to feed the wider Islamic jihadi movement and is endangering the West as well as Russia. До глубины души нас возмущает слепота и особенно лицемерие некоторых руководителей западных государств. Вот уже 5 лет продолжается заигрывание этих руководителей с руководством России. В июне в Комитете по правам человека Организации Объединенных Наций ставился вопрос о нарушении прав человека в Чечне. И проголосовали против. То есть в пользу России, тем господам, которые сегодня силуются с Путиным, тоже, по-моему, надо знать, что они тоже несут ответственность за трагедию в Беслане. Им безразлична кровь и страдания чеченцев, чеченских детей, осетинских детей. У них только интересы, больше ничего. Спасибо за внимание.